Что было всем в народе ясно, у меня с супругой все прекрасно. Есть, друзья, это была свадебная клятва нашего жениха, он с ней справился. Ну и, конечно же, мы должны взять свадебную клятву от нашей невесты. Настя, вставай, если ты согласна с тем, что мы тебе предлагаем, с тебя, конечно же, слово «клянусь». Клянусь женою верной стать и мужа нежно целовать. Друзья, а где аплодисменты для невесты? Клянусь родить ему детей и сыновей, и дочерей. Молодец! Клянусь заботиться о нем, любить сильнее с каждым днем. Молодец! После работы встретить мужа, согреть его и в дождь, и в стужу. Что-что? Есть, говорит, клянусь. И обещаю не забыть обедом ужином кормить. И быть женой незаменимой, и любящей, и любимой. Друзья, аплодисменты нашей невесте и нашим молодым за то, что они только что заключили вот такую вот свадебную клятву в присутствии, конечно же, всех гостей.